никого, ничего нету. Даже света нету. Кстати, давай ему хоть костер зажгем, хоть свету дадим энергии сейчас. Говорить через меня. Да, хранитель мой, я хочу разжечь, помочь. Помоги, пожалуйста, Надежда, разожги костер для моего хранителя. Для Обогрей рода, его для рода. для рода, матери моей Надежды. Разожги костер, пусть согреется весь мой род. Пусть ему И станет да, сейчас, хорошо. знаешь, такая, как, не знаю, как пятачок такой. И здесь костровище, и это камни, поэтому и я положила много-много-много этого, сухие ветки, вот это все, зажгла костер, и он прям Пусть станет хорошо, всем тепло. обе аж прям мурашки по телу, прям опять аж волнами, так что да, и пальцы пульсируют, прям чувствую сейчас пульсацию там в пальцах, причем во всех. Согрейтесь все. О, Все, прям, кому знаешь, нужен такая свет энергия и пошла. тепло, подойдите к этому костру, согрейтесь. Говорит, благо какое, говорит, тепло, говорит, как светло, говорит, как хорошо. Как говорит, нам этого не хватало всем. Я люблю свой род. Матери моей Надежды. Спасибо тебе, родная. Прям даже так сидит он, смотрит так неотрывно прям в костер. И он прям, знаешь, как чувство наполняется этой энергией. У меня прям сейчас мурашки по всему телу. Он прям берет эту энергию и наполняется ею. Почему-то мне хочется дать ему хлеба. Сейчас дам. Давай дадим Да, хлебу, да. Надежда. Он такой, знаешь, берет какую-то вот такая полукруглая буханка черного. Такой мягкий, такой теплый хлеб. Он так берет, отрывает. А что он еще хочет? Благодарю, говорит, дед. Я говорю, чего еще хотите? Он такой, поесть бы что-нибудь. Я говорю, что? Что любит? Он такой, сыр бы, сметана, говорит, в радость. Пельмени, говорит, почему-то домашние только. Такие, прям домашние, вкусные, со сметаной, охота такой. Бери. Даже у него ностальгия такая, я ему поставила такой котелок, знаешь, черный такой, как в печи поставят. И там вот это с лаврушечкой. Ой, говорит, с лаврушечкой вкусненько. Говорит, как. Аж у меня прям слезы в глазах. Он говорит, как я, говорит, мечтала об этом. Прям плачет.